Дорогі друзі, це а, ваш улюблений подкаст Українська Каліфорнійка. Та... та запорізький шаман. А, мене звати Ірина, і це Максим. Сьогоднішня тема у нас це голос звірів і людей, і взагалі взаємодія звірів і людей через голос. Цікава дуже тема. Абсолютно, тому що багато людей, особливо в наш час, мають звірів, я сама, котомама. мама. І я тут, так, я точно мені точно ця тема цікава, і в мене кіт. Ну хто слідкує за мною в соціальних медіа в моїх інстаграмах там чи тіктоках, то знає, що в мене дуже співучий, дуже, дуже вокальний кіт, дуже балакливий. І тому насправді це дуже прикольно, дуже цікава для мене тема. Ну я думаю, що і для багатьох інших яка порода этот... він на половину А бенгальський, кіт. да, вони ж люблять люблять поговорити, бенгальці. Так, да, дуже, дуже говорливий. Він навіть даже іноді в мене буває, що співає. Як хаски, да? Міря кошик. Так, так. <реш> ну і, і до речі, взагалі, в принципі, про звірів, якщо говорити, я м, декілька разів чула, ну, типу слухала прямо, де, не то, що ясно, що чула більше. А як якісь етнічні співи, або якісь там от шуманські пісні, теж і дуже багато буває співак, або співачка використовує звуки, імітуючи тварин, або якісь природні звуки, і є в цьому якийсь і текст чи зміст. Ну, от хотіла тебе запитати, чому а, Ну якщо єсли к кімі шаманізму то Вообще отношения людей и животных они всегда в шаманизме занимали особое место. Вот. И если вообще проследить вот развитие исторической мысли, именно религиозной мысли, вернее религиозной мысли в исторической перспективе, то можно увидеть, что самыми первыми покровителями вот именно духовными покровителями человека это были именно животные. Мало того, что многие даже считали кланы там и племена, что они ведут свое происхождение именно от какого-то конкретного предка именно животного, либо имеющего uh -huh. наполовину половину животные, на человеческие черты. Даром же там вот, у индейцев там эти названия кланов, там орла, там, это же не просто для красоты, ну, это ж не просто для красоты ну, эти названия. И имена имена индейские да, даже. Хотел, тоже, э -э животные. Mm -hmm. Зоркий глаз, <laughs> там не знаю, гарный орел, там че ну, вот, например, я помню. это как бы достоверное имя вот одного из вождей сил, по-моему, 10 медведей. Почему? Он был такие сильный, как достоверное... Наверное, да, ну, да. Ну, да. 10 медведей. Uh -huh. Поэтому, действительно это так. И потом уже спустя какое-то время появились там как покров... ну, предки, как бы уже как покровители, там, шаманы или там человека, да. Вот. А до этого это все было именно животное. То есть так называемый тотемизм. Вот, если кто знает uh -huh. это слово, вот эти тотемы, это вообще слово переводится как род, вообще-то, его род. Если так перевести, это есть такое племя в Северной Америке, индейское, о И вот, вот это слово их языка. Ну, вот оно вообще у них звучит ничуть иначе, там, оте как бы так. Ну, в итоге оно ну, так превратилось слово тотем, так и вошло uh -huh. во всех книги и во все остальное. Вот. Поэтому связь человека и животного, она очень всегда была велика. И, конечно же, по той причине, что. Мы с животными лучше понимаем друг друга, чем с птицами даже. Или там, тем более с насекомыми. Потому что, ну, там все-таки как бы млекопитающие, да, тоже. Ну, вот, мы даже ближ... с тваринами не сдаетесь. Да, да то боюсь. есть, ну, даже физиологически, там, анатомически, там, ну, строение, ну, очень mm -hmm. близкое. Вот с птицами все-таки немножко так подальше будет. Вот. Хотя, конечно, в шаманизме и птицы тоже являются темами, естественно. И, конечно, вот эти вот, то, что я спросила именно по поводу э, звуков. Это тоже, конечно же, имеет смысл, потому что всегда во все времена в пении и в любых там вот таких творческих выражениях человека особое место занимали именно звукоподражание, именно природным звуком. То есть, конечно же, это звуки голосов, зверей, птиц, там и так далее. Вот. Считалось, что если человек делает так, то он как бы призывает как бы, к себе эту силу. Вот именно этого конкретного животного или этой птицы, И вот. Поэтому, конечно, в начале это в основном носило сакральный характер, так просто так-то не делали, это как бы, ну часть обряда, можно сказать, была. Потом uh -huh. это уже стало более такое, скажем, как просто, ну, отделилось немножко от сакрального, вот этого стало просто как неким элементом народной культуры, там. Песен. А ты уважаешь воно все одно мое какой-то сакральный смысл? Я думаю, все зависит от того, как ты к этому относишься. Мне так кажется. насколько действительно в твоем мире это имеет место. Вот, и тогда вот, ну это же как говорят, да, каждому поверие его будет дано, поэтому в мире же так и все и происходит, что вера человека формирует и мир его тоже, и те законы, которые на него в том числе действуют. Вообще, конечно, я вот когда общался с этими северными народами, с представителями северных народов, с якутами, например, то у них к этому довольно серьезно вообще относятся. Ну вот шаманы вообще сильно серьезно относятся. Вплоть до того, что они даже не одобряют, если, например, якуты там, используют это просто там, для выступления на сцене где-то там, с, например, uh -huh. там, с варганом или с бубном, что это как будто бы неуважение духом, что ты духа вызвал и как бы ничего не делаешь. Ну, что, а да. вызовем на сцену. Да, ну ты Ты Пришел да, он не да, да, надо же было что-то там дальше делать, там ну как доводить до конца, там как-то про, про, про силу проводить, там что-то с этой силой угу. делать, там. Ну, а тут ты просто как бы как от э... ну, эго можно сказать там вот, смотрите, У -у -у. как я умею, там, да. Поэтому это тоже ну, не одобряется на самом деле. Но это тоже опять же возвращаясь назад. Надо понимать, что это их мировоззрение. То есть, если есть сторонники там такого традиционного мировоззрения, конечно, они это не будут одобрять, потому что в их мировоззрении это неправильно. Я думаю, что для европейца, там, для человека, который вырос, так сказать, вне контекста такой культуры, в принципе, я думаю, можно и це точно не буде дуже великого. Так, я вам тепер об этом рассказал, вы это уже будете знать, и теперь уже не получится так забыть. да, знаєш, дуже часто там у фільмах якихось там, а, коли там дівчата якісь bachelor party або щось щось типу холостяцька вечірка перед весіллям, і коли вони там видають такі звуки типу типу Знаешь, это, это uh -huh. все это... <laughs> Цикало, да, або там больше же Ну и вообще человеку, конечно, свойственно было всегда подражать, и я думаю, многие песни там как-то родились тоже под влиянием, может, каких-то даже звуков животных. Uh -huh. Как мне вот одна шаманка сказала, что вот звук он как э, обитает в другом мире. Для того чтобы Что человек, это значит? да, но ну это как будто вот он как живое существо, и для того чтобы вот он пришел к человеку какой-то звук там какая-то песня или просто какой-то там звук, который он хочет издать, то его надо как будто бы пригласить сначала занимается на увазе? ты типа, проспеватый? Ну думаю. да, вот если хочешь его петь, он может там сначала не даваться, а потом если ты его пригласишь, то вот, он приходит к тебе, и ты как вот mm -hmm. можешь Цикало. его про про как через себя ну, проживать, там проводить, и вот он начинает тебе через тебя звучать. Вот это такое интересное было представление. Вот. Но вообще еще надо сказать, что в старых сообществах, вот, например в Индии, считалось, что игра на музыкальном инструменте ⁇ это просто техника. Там научился, играешь там. Okay. А голос uh -huh. это божий дар. То есть дар богов, мы, духов. Мы ж... вот. так вот. а мы про это говорили, что в принципе он есть у каждого просто. Да, но ну, имеется в виду именно певцы. Вот когда там, там очень уважали именно певцов. очень талантливые Да, Я считала, mm -hmm. что вот именно если человек действительно поет и его пение оказывает на других людей какое-то воздействие, такое там, то это прям mm -hmm. дар богов. А вот игру на инструментах так не считали, это было просто как умение. Учился молодец. Да. Да, да. Учился молодец да. ну, хотя потом это начало меняться, и сейчас, конечно, к этому относится тоже серьезно, потому что через игру можно передавать чувства и угу. все остальное. Но интересное да, было вот такое наблюдение, что действительно голосы относились сюда по особому вот. угу. человека. Мне, до речи, очень интересно взаимодействие людей и тварей. И я, например, знаю по своему куту, да, по батуну, да, что я уже с ним живу четыре роки. І чи він зі мною, не знаю, я, мабуть, з ним, чесно кажучи, як всі коти. Да? От, то я вже знаю, який м'яв в нього що означає, да? Да, так? Да. Да. Ми ж а, читаємо так, де дуже. Так, да, і взагалі мені зде... я читала десь чи якісь я дивилася документалку, здається, по Нетфліксу про котів, і те, що коти насправді дуже прив'язуються до своїх господарів так само, як і собаки. Єдине, що ну. Вони по іншому це виражають, і коти, взагалі, в принципі, говорять оцими своїми мяу з людьми, більшим ну, більш за все, а коти між собою в принципі, не говорять. Вони говорять якимись невербальними там сигналами, там хвостами, лапами, там якоюсь походкою, да, там ж якимись такими речами? Да, так, о чому говорить что, в принципі у вас живе, ну, животне точно, ну і птиці, звісно. общаются через звук в основном uh -huh. звук плюс там их uh -huh. какие-то методы да но звук имеет большое всегда значение потому что э, например даже поведение вот я замечал вот когда ну у ну, их моих учеников есть животные там вот кошки в основном uh -huh. это как говорят, да кошки победили большинство и вот они когда например начинали петь горловым пением там какие-нибудь да. звуки, звук аргара. там, О -о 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 -о", <со> что такое, да? И животные всегда с круглыми глазами на них смотрели. И вот у меня ученики спрашивали, почему mm -hmm. там кошка вот так реагирует. А я говорю, да, это не потому, что она боится, она не боится на самом деле. Она оценивает, это надо понимать, потому что у mm -hmm. животных всегда есть определенный звук, за которым следует определенное поведение. Mm -hmm. То есть они вот считают именно вот это поведение прежде всего. Если то есть звук является часто сигналом, да? например, Абсолютно. когда собака собирается броситься, она рычит, да, И потом кидается там или тот же тип, угу. да, он тоже сначала издает некий звук там какое рычание, бросается. То есть звук это сигнал для какого-то действия. Тому вони от смотрят просто що після цього дістання чоловік робить. Насправді я теж помітила по батину, тому що коли я займалася з тобою перші э, уроки, то він прям до рота мені залазив і м'явкав, і був дуже здивований і схвильований. Що відбувається. А зараз, ну типу, я там співаю вже там каругару чи не карогару і все інше. Хриплю, співаю, він взагалі окей. приходит, и удивляются, а нервуется точно. Ну это у всех точно так же. То есть, когда они видят, что ничего не происходит после этих звуков, они успокаиваются, уже перестают обращать внимание. Потому что это ничего не означает в их, в их картине мира. Просто сидит, сидит это животное и делает какой-то звук. И все. Ну да. Как-то бессмысленно. Бесцельно. Да, ну коти, звісно, взагалі прикольні. А ти знаєш, що насправді ще крім котів є ще одна тварина, яка вміє мурчати. Какая же это? Це курочки. <laughs> курочки так, а курочки насправді теж можуть робити оцей такий звук, таке тарахтіння, коли ти їх береш на руки. І я це точно підтверджую, тому що в мене були кури, цеплята, ці курчата в дитинстві. Качки, в Україні, так, в нас така ферма там була, то взагалі до сих пір mm -hmm. <laughs> не навижу фізичну роботу. <laughs> <laughs> ну, взагалі прикольно, що е, зі звуком, е, ну і тварини теж багато є різних спектрів, багато різних звуків видають, і, наприклад, дельфі, дельфіни да, з цими сонічними, чи як вони там називаються, Це їхні штуки, що вони ехолокація? чи, чи як? Ну, Так, да, да, ехолокація. Угу. Типу, вони, чи не най взагалі, в цьому. Ну да, я читал о том, что дельфинов изучали вот их язык, пытались как-то там записывали, ну записывали, понятно, и что количество комбинаций вот в этом языке оно больше, чем в нашем, uh -huh. Намного, при том. Вот при том это учитывается еще то, что они там часть звука дают в ультразвуковом диапазоне, получается там как бы. Тобто мы их не чувим, да, но ну из этого там есть там разные выводы эзотерики, что дельфины очень умные и что они умнее людей. Там, это еще как бы одна mm -hmm. параллельная, только водная цивилизация. Mm -hmm. ну, а вот. ты добився фильм, который называется Люси Люка Бессона? Конечно, да, еще давно, да. Mm -hmm. Причем, что э, ну, я взагалі люблю Люка Бессона за его. Його... А, yeah. well, yeah, really як режисера, мені дуже симпатично, хоч це ну, типу, і попсово але дуже симпатично, мені подобається його дивитися. Але я потім, коли погуглила, він насправді зробив дуже багато ресерчу з цього приводу, і він і про дельфінів там теж говорить в цьому фільмі, і що дільф. Дельфіни насправді а, розумніші, ніж люди. Тобто оцей префронтовий кортекс, який от, типу, у нас на лобі, да, тим, яким ми думаємо, тим, яким ми від, е, відрізняємося від е, тварин, а в них він більше розвинутий, ніж у людей. Угу. Ну, як у китов. вважається, що кити, що хранителі планетарної пам'яті. Как такая живая библиотека. Они же много миллионов лет существуют, и поэтому у них как все это там в их памяти, все, что было. А, то типа, якось там типа генетично какие-то на них. Ну там, да, как такая них... память мирового океана такая вот... Как... Прикольно, так, я интересная, не интересная такая эта мысль. Может быть, mm -hmm. да. Но дельфины, да, они же, как говорится, если так понаблюдать за ними, они в основном находятся в таком очень счастливом состоянии, оно у них не меняется. Да, точки. и они посмехаются. Да. <laughs> Ну, только исключение Супает. эти дельфины, которые находятся в неволе. Ну, сейчас же в мире там это закрывают, по, во многих странах эти дельфинарии уже запрещают. Что да, слава богу. Их уже считают как, ну, вот, уже как наравне с людьми. <coughs> да, действительно, поэтому, конечно, звук у них играет огромную роль. А это, кстати, эхолокатор, он же, кроме этого, еще служит пушкой. Они могут из, им выстреливать как бы таким импульсом, в акул, например, и отпугивать их. неприятное такое ощущение. Ничего себе, я, ну, да, я читал когда-то тоже. Я, я, думала, что она там просто спевает. А вот мне интересно про людей. А у нас всегда был спев? Чи, чи, он появился каким-то там чином на каком-то этапе? вообще предполагается, если мы берем в расчет именно официальную науку, вот, что ну, это как гипотеза, мы этого не можем точно знать, но, скорее всего, пение mm -hmm. уже было еще у предшественников людей, неандертальцев. Потому что очень многие шаманские традиции, например, они явно заимствованы у этого народа. Вот. Были же там отраскопки, неандертальских поселения, где было видно, что mm -hmm. их религиозная традиция, она была довольно сложной. То есть это было как бы не просто там какие-то примитивные люди, у них было уже искусство, там уже какая-то даже... Поэтому по любом случае у них был какой-то звук. Вот. Ну и тоже знаменитое горловое пение, ну, одна из версий это то, что оно тоже перенято у неандертальцев, то есть ему намного больше лет, чем мы думаем. Это очень древнее. Да, потому что у неандертальцев известно по их ну, исследованиям останков, что у них была плохо развита именно фанация во рту, но зато развита хорошо фанация в горле, вот, то есть, которая как раз для горлового пения, собственно, и, и нужна. А це ти мені розказував на якомусь уроці про те, що це один навіть з факторів, які там ну, доказаний, не доказаний, не ясно, а, що саме спів допомагає ну, чистити мозок на рівні там які, типу, він чиститься, коли ми спимо, так? Напомню эту mm -hmm. Там это вообще написано было как раз в американському научному журналісти. Okay. Вот. Я это вообще увидел в книге Теренса Маккена, известного исследователя психоактивных растений и шаманизма. Mm -hmm. вот. И вот у него есть такая знаменитая книга, называется Пища Богов. И вот он там привел эту статью совершенно не в связи с пением. Там это вообще было в совершенно другом контексте. Но я, когда прочитал эту статью, понял, что это статья по моей теме. То есть там шла речь о том, что двое ученых это как Теренс Маккейн, это еще 60-е годы, поэтому это давно было уже напечатано. Притом это был научный журнал какой-то из таких серьезных. Это не просто там какой-то... Ну, я думаю, что можно погуглить. Да, да научно-популярный. Там приводится, я это не помню там точно это название журнала, но какой-то из таких серьезных журналов, основных научных журналов США. И вот там двое ученых после изучения останков неандертальцев выдвинули вот такую остроумную гипотезу, что как вот по их исследованиям, исследования их показали, ну это в принципе давно известно, что мозг неандертальца был больше, чем у кроманьонцев. Казалось бы, они должны быть умнее, да, ну, так, по логике. Но тем не менее, они сошли с мировой арены, так сказать, не, не выдержали конкурентной борьбы. Исследования также показали, что череп неандертальца, он очень толстый. Вот. Он очень плохо вибрировал, резонировал, потому что кости такие очень плотные. Череп современного человека, он очень тонкий, он очень хорошо резонирует. И анатомически известно, что головной мозг, он вырабатывает тоже как бы продукты своей, можно сказать, жизнедеятельности, которые должны выводить. Да, так сцены. Он должен так. очищаться, да. И очищается mm -hmm. он как раз вот этой циркуляцией спинномозговой жидкости, там, да, которая вот этот вот как раз так омывает. Ну, в общем, не вдаваясь там такие глубокие подробности, речь шла именно о том, что неандертальцы не выдержали конкурентной борьбы именно из-за их толщины вот костей черепа. Их мозг очень плохо в Потому что вибрация, которая создает голос человека и при разговоре, а также пении, она этому процессу способствует. Она усиливает его, при этом значительно усиливает. И так как у них речь была развита плохо, а фанация была в основном горловая, а не головная, вот, получается, что этой вибрации у них было недостаточно для этого процесса. И они становились все более медленными, тупыми, можно так сказать. Их мозг просто застрялся. Вот. То есть, ты что-то что ты можешь, наверное, стать разумнейшим? Ну да, есть же техники, которые я там обучаю, например, я сам тоже их использую в своей там практике. Ну, когда ты вот так попоешь, там от какие-то связанные, особенно с подачей вибрации голову, после этого возникает реальное ощущение, ну физическое ощущение ясности. Такое, это не просто там какая-то надуманная. реальное ощущение. Вот, поэтому я думаю, это абсолютно, ну я на своем личном опыте могу это подтвердить, что так происходит. Поэтому в связи с этим можно понять, насколько важно для человека, во-первых, правильно Спевати. звучать, да, звучать угу. своим голосом, да, как вот мы говорили в прошлый раз, и петь. Вот. Ну так, давай раньше в побуті и чему говоря, что украинский народ уже співучий, правда? Мне не що что вот все работы, яких-то в полях там были, або якісь свята, я не знаю, коси плели и теж співали, так? Да? Mm, то сейчас, э, мне кажется, что трошечки меньше всего. Ну, да, это как-то утрачено. Но ну, сейчас, конечно, многие начали этим интересоваться. Ну, не сейчас именно уже так, давненько. Еще Что там, середина 2000-х, наверное, уже интерес такой появился активный к национальной культуре. Но ну, это не только в Украине, в принципе, во многих странах я это замечал как-то так синхронно. Mm -hmm. Но э, если говорить именно об Украине, то тут надо понимать, что в старину... Вот, пели все. Такого не могло быть, чтобы человек не умел петь вообще. Ну, такого mm -hmm. просто не было такого понятия, что кто-то не умел петь. Точно так же это можно было сказать и о танцах. То есть танцевали тоже все абсолютно. Не было такого, что человек не умел танцевать, например, какие-то танцы там народные. Вот. Так. И пение, разумеется, сопровождало любой деятельности людей, потому что это облегчало значительно работу, давало определенное состояние. Mm -hmm. вот. А кроме этого служило таким методом ауто-психотерапии для многих. Особливо я mm -hmm. так казала жінки, тому що жінський труд був очень в ті времена. Да, ти знаєш, я, я так вдячна взагалі, не знаю, всесвіту Богу там, чи, чи батькам, що я народилася а, в цей час жінкою. Я б ніколи не хотіла бути жінкою в будь-який інший час, крім цього, серйозно, тільки чоловіком. При тому при все, що я дуже люблю бути жінкою, а, але тільки в цей час. Так, да, все, да це yeah. дуже да, хорошее замечание. Вот, например, Очень же есть да много песен грустных, например. Да, и вот иногда вот люди задают что столько грустных песни, зачем мне нужны? Поешь их там, типа угу. грустно становится. <laughs> Вот. Угу. На самом деле их предназначение это вызвать э, определенное состояние у человека и помочь ему от него освободиться. То есть, человек, например, находящийся в каком-то таком жестком напряжении или в какой то горе, грусти, угу. он когда пел эти песни, он облегчал свое состояние, он расслаблялся постепенно, свою психику. То есть, говоря современным языком психолога, психика разгружалась. Прикольно. Так, так, так так. Говоря, да? То есть вот ну, именно да, через то... пение разгружалась. Да, поэтому у нас очень много сумных песен, на жаль. Но ей и весели. Е, да, Але, ну, є і є, да щас потому что разгружаться ж надо не только от горя. Это, это можно ж перейти в черту, и в, и в радость тоже. Угу. Нет. как бы зайти там, например, в такие состояния, как там эйфория, они довольно опасные, да. То есть всегда, ну, должен соблюдаться некий такой баланс в любом, как бы, состоянии человека. Ну да, або якось из него можно бы выходить, да, я согласна. Это как с детьми, когда они раз, ну, разбалуются, и очень часто уже говорят так, что, ну, если сейчас очень смеются и ну, там балуются да. все інші, ну, да. скоро да. будут плакать, так? Да. <laughs> ну, я точно помню, у нас такая сестраю такая штука была завжди и коли мама такая буду кто-то плакать ага. и, пять но я сейчас даже уже видел такие как бы семинары люди проводят там именно пение народных песен и просто собираются люди изучают куда то песню например одну и поют все вместе это как практика <с servicios> <с affordability> Медітації, розслаблення. Ну, Мені здається, що це може бути абсолютно якоюсь спіритуальною практикою. Mm. Правда? Mm. Та ж там, от ізвісна група Даха Браха, да? от вони поють українські пісні, вони в США приїжали, не поміні однократно. Абсолютно. Я тобі хочу сказати, що вони мають шалений успіх. Тут є, і я вже кілька разів була на їхньому концерті в Лос-Анджелес і, ем, і водила туди американців, мексиканців, корейців. І всі були просто задоволені, і дуже так цікаво, коли одними американцями кажуть: Боже, про що ж вони там таке співають? Такий, мабуть, там, мабуть, зміст всього життя, там такий, мабуть, сенс, типу, не знаю, вселенська мудрість. І, а пісня була про те, що милий, схожий на лису жабу. Я не а, стала да, да, їм я перекладати. Повні, да. да, Там така забавна пісня є. Них, а. А, я не стала їм перекладати, але ну, типа, а, щоб не мені розочаровувати, мені, да, людей? <laughs> ну, а они по не поверили, ну, мне кажется, что я просто прикалываюсь из них. Ну вот Даха Браха, когда они начинали, я помню еще первый альбом, и я давно их слушаю, что они пели такие традиционные песни, народные там именно ритуальные часто, даже обряды mm -hmm. такие песни, mm -hmm. но они такие, ну, если говорить слово «мрачные», наверное, оно не совсем тут описывает, они скорее такие глубокие, вот иногда такие mm -hmm. немножко даже пугающие чуть-чуть. Да, вот, да можно на выплатить. Мистычные. Да мистичные, да, мистичные, да, вот хорошее слово, да. Потому что, когда если искать просто такие там страшные, да не то нет. Они не страшные, они просто, да, просто состояние. Кровь. Yeah. Захоплюют в тебе, перехоплюют дух, и ты uh -huh. такие завмираешь и uh -huh. ну, там с ними куда-то плывешь. Ну правда. в последнее время там больше появилось шутливых песен, но как бы uh -huh. творческие процессы наш все время там меняются. Вот, так что пение, да, и при том украинский, кстати, народ обладает колоссальным вообще количество народных песен. Одно из самых больших я читал в мире вообще количество украинцев. Если там не самое даже большое, но ну, где-то я там встречал статью, что очень много, очень. Mm -hmm. ну, и я, мое их мое просто невозможно все. даже все выучить, там их десятки тысяч, это тысячи, на тысячи другому, песен. На другом месте по спевучести, Перш, на первом месте итальянская, и то мне кажется, сдается только через оперу. И в принципе, ну итальянская очень лозунчна, Но я думаю, что в принципе украинская не, не меньше. Ну, да, конечно. Да, ну, мы наверное, в первом выпуске да, там говорили об этом, что красивый язык наш. Действительно, это так. Mm -hmm. Это такая пиучесть. И, кстати, интересный момент, вот я, когда: ну, вот у нас люди, например, в Украине даже проще овладевать, например, горловым пением, чем другие. Потому что вот сам украинский mm -hmm. язык, он как-то способствует. Вот, в нем есть такая мягкость в горловом пении, несмотря на вроде бы там кажущуюся такую жесткость, наоборот, надо мягкость. Вот, то есть звук mm -hmm. должен быть мягким. Если ты говоришь очень жестко, твердо, там, например, как немецкий, там, такой, там, чуть сложнее. Вот. даже английский. И с английского сложнее на это перейти, потому что там просто сама даже позиция звука другая. Вот, а в украинский достаточно. Это вот это звук Г наш знаменитый, да. Обожнюю угу. його, <с> насправді. Воно вот, в горловом пені, там обертона пені, це важно. Слуха, прикольно. Так. Я думаю, що ми достатньо, в принципі, сьогодні поговорили про спів, тому що так. цікаво, і а, я дуже рада, що, наприклад, українська музика, в принципі, розвивається дуже сильно, дуже гарно останній час, і я сама її дуже полюбляю слухати майже кожен день. Слухаю 100% кожній. Кілька днів я відкриваю собі якісь нові пісні або виконавців, що дуже прикольно теж. От хочу подякувати всім за увагу. Діліться нашим подкастом з друзями, коханими і недругами. Ставте лаки лайки, шери і все інше. І побачимося з вами, послухаємося з вами в інших наших подкастах. Дякую. Або... Дякую.